Холодильник рядом с компьютером. USB-холодильник работает в двух режимах. Когда долго сидишь за любимой игрой или за важной работой, часто забываешь про свой напиток. Впоследствии он меняет свою температуру. Приходится его повторно охлаждать или разбавлять кипятком. Да и ладно, только вставать некогда или не хочется. Самое интересное, USB-холодильник сразу решает эти две проблемы за счет своих режимов. Он может охладить напиток, а может и нагреть. Поэтому USB-холодильник купить в подарок стоит тем друзьям, которые вынуждены много времени проводить за монитором, например, программисты, верстальщик, веб-дизайнерам или же просто геймерам. Ссылка в описании.